Так, здравствуйте. Заводится, вы там спрашивали про какую-то корону, я не понимаю, что вы имеете в виду. Заводится необычно. я их так вот стреснул ну и стрелка побежала. То есть, вот эта штука, может, вы имели в виду, да, она крутится, но что она там, на что она влияет, я не знаю. вот ну, так не выглядит. Стекло, ну, 4 года ему. Не знаю, не, не под, не выглядит поцарапанным. Да часам вообще вот 4 года. А даже по самому металлу не скажешь. То есть выглядит они довольно хорошо. А вот сейчас крышку покажу. Тут вот Rolex написано. Вот сама крышка. Обычная крышка. Такая матом покрыта вот здесь. Какой-то номерок я где-то видел. А вот здесь. Не знаю, может что-то значит. Вот здесь вот, наверное, не видно. вот видно, что номер есть. Само вот эта тоже такая четкая. Ее откручиваешь, она и выпрыгивает, всовываешь и настраиваешь. Стрелки сами не прыгают, Ну, в общем, так вот. Все закрутил. Ну, вот такие часы. А, на руку еще одеть часы делаем. Как на руки они смотрятся. Под рукой на руке ну, у дядьки рука побольше чем у меня Чуть не фокусируется но, в общем думаю видно